Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Сегодня у нас в гостях... Подожди, это мы в гостях у хозяйки камина Татьяны Анатольевны Белоусовой. Здравствуйте, Татьяна Анатольевна. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте, уважаемые земляки. Спасибо вам большое, что приняли нас сегодня гостеприимно, с чаем, с тортиком. Татьяна, в первую очередь я хочу тебе сказать огромное спасибо от всех телезрителей за такой прекрасный камин, за твое гостеприимство, от всей нашей семьи за то, что ты помогала столько лет нашему отцу с организацией этой передачи. Спасибо тебе. Девочки, ведь неизвестно, кому повезло. Потому что когда 10 лет назад с половиной мне позвонил муж и сказали, что тебя разыскивает кто-то из телевидения, хочет посмотреть камин, я поняла, что это очередная забава в моей жизни. Я была просто счастлива. И когда заходит профессор в мой необустроенный тогда дом, дом был без обоев, без пола, просто были плиты, не было даже штор. Он заходит и говорит, нас это все устраивает. Какое-то время передача не снималась из-за того, что не было тяги в камине. Угу. За это время я успела сделать весь капитальный ремонт в доме. Во-первых, это был классический стиль, выбранный мною однозначно, чтобы люди не пугались нового имиджа, как сейчас принято в городских домах. Да. Вот, чтобы они привыкли и сразу это все располагало. Поэтому вот такой вот решила сделать ремонт. А камин? Расскажи про камин. Вот он уже был в этом доме или вы его сами строили? Единственное, что было в этом доме, это был этот камин. То есть он был здесь изначально? Он стоял у нас как декорация, и все. И ты не знаешь даже, какой мастер его сделал, ведь он такой замечательный, у него такая тяга, он такой красивый. Я не знаю, нет, абсолютно я не знаю мастера, я знаю, что дизайнер был Игорь. Так, я считаю, что нужно объявить большую благодарность Игорю. Игорь, спасибо. Спасибо тебе большое за то, что ты придумал самый популярный камин в нашей области. Я думаю, что будет здорово, если Игорь отзовется. И будет здорово, если мы сейчас послушаем замечательную песню, которая послужила, так сказать, истоком названия передачи «Искры камина». Давайте послушаем. Искры камина горят, как рубины, и улетают цинком голубым. Из молодого, красивого, юного стал я угрюмым, больным и седым. Из молодого, красивого, юного стал я угрюмым, больным и седым. Жизнь пронеслась в делах и заботах, жизнь пронеслась среди веселых пиров, и только под старой злодейкой подкралась сердцу больному шальная любовь. И только под старой злодейкой подкралась сердцу больному шальная любовь. Что же мне делать, коль юность утрачена? Что же мне делать, куда мне пойти? Но нет, не могу я с тобой, сероглазая, горем делиться и счастье найти. Лучше пойдем мы тропинками разными, счастье свое ты с другими найдешь, а я же пойду той тропинкой нехоженой, где ты меня никогда не найдешь. А я же пойду той тропинкой нехоженой, где ты меня никогда не найдешь. Если ты встретишь друг
горяча. Если полюбишь сильнее, чем меня, ну нет, не гаси в моем сердце пожарища, то, что сумела зажечь без огня. Но нет, не гаси в моем сердце пожарища, То, что сумела зажечь без огня. Татьяна, ты великолепно сегодня выглядишь. Настоящая городская жительница. Но я знаю, что родилась ты в деревне. Это правда? Очень далеко родилась, в Казахстане. Много беженцев было из Казахстана в те целинные годы, потому что не хватало просто-напросто витаминов. И моя мама решила, тыкнув пальцем в глобус, решила, что здесь очень много черной смородины. Почему-то черная смородина. Мы переехали в поселок Саргазы. Можно сказать, всем привет саргазинцам. Оттуда я родом. Потом вышла замуж за челябинца, и 28 лет я проживаю в городе. Считаю себя городским жителем абсолютным. Деревня меня не тянет, огород я не люблю пока. А вот, Еще не поспела. Вот в деревне были ли какие-то воспоминания с народной музыкой? Кто-то пел в семье? У меня очень давно умерла мама, ей было всего тогда 43 года. Она хохлушка чистой воды, Дзёба Эмилия Марковна. То есть песни в нашем доме пелись всегда. Мытье ли это посуды, мытье ли это пола, хлопанье ли это половичков. Обязательно это все были хохлядские народные песни. Меня муж отучил от этого, сразу могу сказать. И поэтому пою песни я без слушателей. Дорогие наши телезрители, еще об одном таланте нашей гости, вернее нашей хозяйки, я бы хотела сейчас рассказать. Татьяна пишет замечательные стихи. Мы сейчас объявили конкурс на самые лучшие стихи о нашем отце. И постоянно к нам приходят люди, приносят свои сочинения, присылают в соцсетях. И я прошу тоже всех к нам присоединиться, потому что мы хотим издать сборник стихов о Виталии Абрамовиче Вольфовиче. И вот, Татьяна, прочитай свои стихи. Потому что когда я их получила, я сидела и плакала. Для меня это было что-то сверх. Прочитай, пожалуйста. Он просто взял и умер. А мне никто он, в общем-то. Но только знают люди, что у меня есть отчество. И все как полагается. Портрет, венки у гроба. А он в костюме, с бабочкой. Но нету микрофона. Кино рекламным роликом, заснятым за минутку. Не чувствует он боли, но слышит незабудку. Но это вот как мне позвонила Полина, сказала, что папа умер. А в это время у меня была фотосессия со шляпой с полями, с такими красивыми и с черными очками. С того дня я 40 дней очки не снимала черные. 40 дней как один пролетели, пробежали. Словно не было дней, лишь ночи. Слезы высохли, словно устали. Я прочту лучше «Наш отче». Ты в раю, это я знаю. Видишь прошлое, маму родную. Рядом ангел с тобой летает. Он с тобою сейчас повсюду. Вот незатейливые стихи, я понимаю, что это очень сырые для... Таня, они такие замечательные. Да. Они такие замечательные. Они обязательно войдут в наш сборник. А давайте сейчас послушаем «Незабудку». Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз
нас окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Я, конечно же, пыталась вспомнить, что происходило за эти 10 лет, но это, понимаете, 4 передачи в день снималось. Это было очень много. Естественно, я, как человек смешливый, использовать любила любую ситуацию. Как то переодевание в шамана, переодевание в костюмы любых народов. Для меня это была огромная забава, мне было весело. Люди приходили не с пустыми руками. Всегда стол ломился от множества салатиков. У нас женщины не такие сердечные, почему-то все считали, что мы всегда голодные. Столы ломились, просто ломились. Но это русское гостеприимство. Абсолютное русское гостеприимство. Вспоминается все. Вспоминается это море салатиков с майонезом. Я всегда очень боялась, что передачу вдруг закроют. Я всегда так страдальчески, так... Виталий Абрамович, нас ведь не закроют. Как-то приходит, а у меня на столе стол накрыт, ну не стол, поляна это называется. Обязательно индейка, обязательно гусь и обязательно утка. Все фаршировано разными начинками, порезанные овощи. Я не люблю так салаты, ну, в общем, очень все красиво порезано. Он говорит, а с какой стати-то? Я говорю, а вдруг власть сменится, и ко мне больше никто не придет. Я так страдала по этому человеку, потому что я знала, что мне в очередной раз просто посчастливилось. Бог за ниточку ведет. Давно мне говорили, что я буду счастливой, но не до такой же степени. Повезло с человеком, который не просто называл меня Татьяна Анатольевна. У нас с ним был свой абсолютно лексикон. Я его обзывала лисой, потому что он меня всегда хвалил. Больше меня в жизни не хвалил так никто. Это человек, ну, высокоинтеллигентный. Таких я больше не встречала. Жалко, что он так рано ушел, чуть-чуть. Да. Пожить бы. Да. Ты знаешь, я тоже всегда думала о том, за что мне в жизни выдан был такой шанс родиться у великого человека. Ты знаешь, это было вот понимание с самого рождения. И вот сейчас, когда он умер, огромное количество людей считают себя его друзьями, они считают себя своими последователями. И в какой-то момент, когда вот только-только он умер, мне было настолько тяжело, и я прямо как-то очень переживала из-за этого. А потом я вдруг поняла, насколько для людей это важно. Считать себя его друзьями. И, знаете, и последователями, и продолжателями его дела. И на самом деле это ведь очень хорошо, потому что он оставил такой след, и он так любил всех этих людей, которые приходили к нему на концерты, он их так ждал, он считал их своей семьей. И мы знали, что наша семья Вольфович, она просто огромная, в ней миллионы людей. И знаете, мы решили открыть клуб друзей Вольфовича.
И я сейчас хочу всех пригласить в наш замечательный клуб, потому что папа, он просто жить не мог без своих зрителей. Вы просто даже не представляете, друзья, как он ждал каждого концерта, как к каждому концерту он готовился. Он знал, что к нему придут его зрители. Он помнил каждого. Он мог не вспомнить имя, но он помнил каждого в лицо. Он помнил, что у них происходит, какие у них дети, как они учатся. Он все это помнил. И поэтому мы сейчас открыли клуб друзей Вольфовича. И каждый может прийти и в него вступить. И мы будем поздравлять вас, приглашать в гости, дарить подарки. То, что любил наш папа. И для него это будет очень важно. Давайте сейчас послушаем песню про друзей. Соберемся за столом, бокал поднимем за отечество родное, все вместе песню мы любимую споем, споем все вместе и сердца свои раскроем, родиму вспомним и Шумелковыш споем. Про пыль дороги и огонь в печурке тесной, а после них затянем мы переживем. Или еще какой иной мотив известный, ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся. Про Вологодский полисадничек резной тече вода в ярок и квитна черемшина. Белый бус, словно над Полесской стороной. И если вспомним, то споем Хаванагила. И как по жизни мы по городу пойдем, бродить и песни петь мы будем до рассвета. Жизнь, я люблю тебя, весь город подпоет. А сколько песен нам и все еще не спето. Ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся. Когда с друзьями соберемся за столом, бокал поднимем за отечество родное, все вместе песню мы любимую споем, споем все вместе и сердца свои раскроем, ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру смеемся, взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся. Взлетаем ввысь, споткнемся снова вниз, но с песней никогда не расстаемся, но с песней никогда не расстаемся. Татьяна, возле этого камина прошли, не знаю, наверное, сотни людей. Вот что больше всего запомнилось? Кто больше всего запомнилось? Может быть, какая-то история? Вот что-то приходит в голову? Приходит очень часто воспоминания о сироте девочки Маши. Она уже была взросленькая, но какое-то время жила в детском доме. Как-то приехала большая красивая машина и забрали мальчика из детского дома. А шофер просто увидел эту девочку. И через несколько месяцев он ее удочерил. Оказалось, что девочка неплохо поет. Она его с первого дня стала называть папой. И
он как мог помогал ей развивать голос. Она была на этой передаче, Машенька. Мы с ней очень хорошо общались. Девочка Отлично беспокоилась помню передачу. о папе, то есть она звонила каждые 10 минут: папочка, ты принял таблетку? У него свои дети были. Она просто каждые 5 минут призывала его выпить какие-то таблетки. Потом она поступила благополучно в консерваторию в Москве, ее под свою опеку взяла Вишневская. Ну вот. Я помню считаю- эту девушку, я помню эту передачу. Я когда ее смотрела, она меня Ну, тронула. тут все рыдали. Тронула прям до глубины. И ведь что вот запомнилось, этот человек, у нее в глазах была доброта, то есть она не выглядела ребенком из детдома. Напоминаем, что сегодня у нас в гостях, вернее мы в гостях, у хозяйки камина Татьяны Анатольевны Белоусовой. Умер великий человек, но не умерло его дело. Девочки, я очень рада, что таким образом вы меня поздравили с моим 50-летием. На холме я стою, вижу юность свою, вся станица моя на ладони. Урала реки берега высоки, и пасутся в лугах ее кони. Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. И как в детстве когда-то наша белая хата хлебом солью встречает меня. Здесь прошли мои годы, пережитые невзгоды, ты все та же обитель моя. Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Через годы разлуки вижу мамины руки, я к ним снова, как в детстве, прижмусь. И слезинку святую снова я поцелую, почему же в душе моей грусть? Здравствуй, здравствуй, станица, я вернулся, как птица возвращается по весне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне. Дорогая станица моей жизни, страница навсегда, ты со мной, ты во мне.